Я за 6 лет столько ремонтов видел. И знаете, как начинается 90% косяков? Берут плитку в одном месте, затирку где подешевле, клей вообще в бау-центре. А потом звонят и просят о помощи. А все потому, что собирали ремонт как конструктор Лего из разных наборов. Плитку берут впритык, ровно по расчету. А потом плитка лопнула, что-то не так отрезали, треснула. Коллекцию сняли с производства, и ты потом не найдешь эту плитку. Глянцевая плитка — это очень красиво, но только не для полов в ванной или в душевой комнате. Мне постоянно приходится отговаривать людей от этого решения. Плитка — это не на сезон, она вам будет служить минимум лет 10. Не надо делать мешанину из акционных товаров. Ремонт штука нервная, лучше сразу собрать все грамотно и в одном месте. Это мы умеем. Приходи.